Добрый день. Мы продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня у нас в гостях Данил Блинов, генеральный директор Pfizer Россия. Добрый день. Добрый. Здравствуйте. Данил, вот формат этой встречи – это такой дружеский, но в то же время открытый разговор, имеющий под собой две цели. Первое – это приоткрыть, показать позицию компании и ее стратегию. Вторая – это ваша личная точка зрения, ваша личная позиция по тем или иным вопросам, естественно, близким к фармбизнесу, близким к вопросам лекарственного обеспечения, к медицине, к здравоохранению. И традиционно мой первый вопрос, открывающий и задающий в некоторой степени тематику и тон всего дальнейшего разговора, этот вопрос касается вашего взгляда на основные моменты, которые вы видите произошли за прошедший год-два. Вот что глобального произошло в профессиональной жизни и деятельности, в стратегии компании, что-то там изменилось, что вы считаете из произошедшего оказало наибольшее влияние на вас? И вторая часть этого же вопроса – это какие приоритеты вы с собой ставите на ближайший год, как минимум, и что ожидаете произойдет, плохого или хорошего в этот ближайший год? Какие возможности и угрозы вы видите? И вот хотелось бы такой некий экскурс в начале нашей встречи провести. Какой у вас сразу простой вопрос в начале встречи. Да. Но, во-первых, надеюсь, что ничего особо плохого в ближайший год не произойдет. Хотя, разные позиции, разные мнения вокруг слышны, и, конечно, разные лобби, да, разные, отношения к кризису и к тому, что нас может ждать. Но, честно говоря, я считаю, что позитива, как ни странно, больше, чем каких-то негативных ожиданий. Но если постепенно отвечать на ваш вопрос, начиная с того, что произошло за год-два последних, говоря обо мне и о моем отношении к тому, что происходит с Pfizer в первую очередь, я считаю, и надеюсь, что это соотносится с общим рынком, что это постоянный рост профессионального уровня всех основных игроков. Как, собственно, профессионалов внутри компании, здесь, в России, так и на горизонте всего российского фармрынка. То есть на общем фоне изменений мировых, которые происходят, Россия выглядит очень-очень неплохо и по, скорости происходящих изменений, и по их глубине. И здесь можно разделить на две большие части. Это, во-первых, понимание государства российского и правительства, того, что должно происходить, чтобы обеспечить выполнение тех задач, которые на высшем уровне поставлены. И, с другой стороны, это понимание сотрудников компании и многих других компаний, как с этими новыми реалиями нужно мириться и в какую сторону нужно двигаться. Не хочу сказать, что это процесс простой, не хочу сказать, что нет каких-то сложностей и проблем, и что все движемся в нужном направлении достаточно, целеустремленно, да? Но позитивных изменений очень много. И тот диалог, который мы ведем на разных уровнях, внутри компании и вовне ее, он достаточно серьезен. Теперь, что касается будущего, я готов там дальше прокомментировать какие-то аспекты того, о чем я говорю. Но что касается будущего, во главу угла будет ставиться эффективность всех процессов. И опять же, я соотношу это и внутренних процессов, да, и соизмеряю с внешними процессами. Эффективность переговоров с различными ключевыми людьми, как между компаниями, так и с представителями дистрибьюции, так и с представителями научных сообществ, медицинских сообществ, так и с государственными органами. Эффективность процессов внутри компании, эффективность анализа
всех аспектов того, что делает Pfizer, включая бизнес, включая образовательные программы, включая инвестиции, включая подготовку кадров и так далее, и так далее. В условиях новой реальности, в которой мы живем, да, назовем ее кризисной, хотя, опять же, по-разному можно это оценивать. Особой экономической реальности, да, как раз вот вопрос эффективности выходит на первый уровень. У нас нету возможности и нету уже временного запаса сейчас размышлять о философских темах. У нас есть конкретная потребность разговаривать о том, как можно усовершенствовать то, что происходит в фармацевтическом мире здесь, в стране. Поэтому это только позитив. Ну откуда вот эта эффективность берется? Что это? Это другого уровня профессионалы, приходящие на рынок, или те, что когда-то на него вошли, они набрали опыт и могут теперь более эффективно работать, или это какие-то технологии, бизнес-технологии, которые позволяют вот эту эффективность улучшать, увеличивать? Ведь от того, что мы говорим, что нужно увеличивать эффективность или она увеличивается, вот как это меряется и из каких ресурсов это берется, с вашей точки зрения? Хороший очень вопрос. И в первую очередь это люди. Всегда эффективность – это люди и подход людей к процессам. Я бы сказал, что люди, в моем понимании, сейчас делятся на две категории. Первое – это профессионалы, которые очень серьезно интегрировались в общие мировые процессы и понимают, как делается бизнес, скажем, в Европе, как он делается в Азии, как он делается в США, и берут оттуда самые лучшие примеры и самые четкие какие-то стратегии. Второй момент, связанный с людьми, заключается в том, что выросло целое поколение технарей, назовем их так, да, которые глубоко разбираются в тех вещах, в которых, может быть, мы уже не совсем хорошо понимаем, да? Будь то технологии, будь то процессы, будь то финансы, будь то какие-то еще аспекты. И мы четко видим, что скорость мысли этих людей, она на порядок выше, чем... Ну, буду говорить о себе, да? Я как бы уже не успеваю за многими теми, кто работает, в том числе на Pfizer, кто пришел сюда недавно и кто делает очень серьезные и большие вещи. Вот в условиях кризиса внешней среды латеральность мышления, она зачастую, или там широта взглядов, она зачастую более важна, чем drill down, чем вертикальность и сфокусированность. Вот мне кажется, что именно там вплоть до 2014 года, возможно, вот эта эффективность в узком направлении была важна. И это было очень важно и эффективно в условиях относительно стабильных бизнес-моделей, относительно стабильных отношений с рынком, с регуляторами и так далее. А вот сейчас вот в этой некой внешней турбулентности возможно, что обратно потребуются люди или компетенции, которые больше способствуют гибкости мышления, нахождению каких-то новых вариантов, нежели чем вот эффективное исполнение, там, эффективное внедрение. Я бы сказал, что это вполне закономерно для любого времени, что всегда будут люди, которые будут мыслить стратегически и гибко, иметь широту видения, и будут технари, которые являются узкими профессионалами на высочайшего уровня. Задача руководителя заключается в том, чтобы расставить людей по нужным местам и дать их талантам проявиться максимально. Никогда не получится хорошая история, если технарь будет руководить, скажем, какими-то процессами, связанными со стратегией. И, соответственно, наоборот. И вопрос только в том, как заставить все процессы работать на людей, чтобы как можно ярче проявить их таланты. Но я полагаю, что это свойственно и кризису, или там особым экономическим ситуациям, да, и нормальным временам. И потом, вы знаете, мне кажется, что на нашем рынке последние несколько десятков лет ситуация всегда была особо экономической, да. Так что... В ту или иную сторону. В ту или иную сторону, да. Несколько сотен лет. Это уже больше про политику, да. Вот. Про политику, кстати, как раз я хотела задать вопрос. Очень много сейчас, если не делает государство, то как минимум начинает, да?
для того, чтобы как-то поддержать российский рынок, поддержать российских производителей, поддержать производителей, которые пришли на этот рынок локализованные в той или иной степени и сотрудничают, собственно, активно со всей российской инфраструктурой. Делают это разными способами, в том числе сейчас у нас на рынке выстраивается холдинг, так сказать, по биотехнологиям и вакцинам, НИК. Кроме того, есть другие крупные игроки на этом рынке, теперь это Нанолек, и все из них, конечно, смотрят в сторону таких, скажем так, пока вакцин, которые у них пока нет, но у вас они есть, скажем так. Вот. И хотела узнать ваше мнение вообще, как вам кажется, действительно ли рынок вакцин должен быть под государственным контролем? И, ну да, вот давайте, наверное, все-таки с этого начнем. Ну, во-первых, вакцины есть не у нас, вакцины есть у наших детей. И вот это основной посыл того, что делает любая фармкомпания, которая занимается подобного рода бизнесом. Обеспечить детей тем, что поможет им выжить и жить дальше, не имея серьезных проблем, связанных со здоровьем. Второй постулат, что государство действительно, на мой взгляд, должно заниматься процессом вакцинации, контролем этого процесса, потому что без нормального вовлечения государства у нас просто будет хаос. А вот подобрать именно этот бизнес под себя, это нормально? Я бы не назвал это подбиранием бизнеса под себя. Я бы разделил две вещи. Первое – это вполне законное желание государства, скажем так, обладать процессом производства, разработки, производства и внедрения вакцин на территории самого государства. Это стратегическая задача, и, поверьте, я полагаю, что это не только российское государство, которое стремится к выполнению подобных задач. Второй важный момент – это сделать так, чтобы жители государства, особенно дети, получили максимально эффективную вакцину, максимально безопасную, проверенную и, собственно говоря, подходящую для детей и для населения. И вот здесь государство должно быть максимально гибким. Гибким не только в плане ценообразования, эффективности расходования средств, но гибким в плане принятия того, что вакцина – это стратегическая инвестиция государства в своих детей, в своих граждан и так далее. И вот здесь мое понимание, что границ у этого процесса быть не должно. Потому что если мы говорим о будущем детей, то вряд ли мы будем задумываться о том, в каких границах это будущее находится. Нам важно, чтобы они получили самое лучшее. Стремление государства понятно, и компания Pfizer максимально старается отвечать приоритетам государства. Но есть естественные законы развития этого, которые мы преодолеть не можем. Цикл разработки вакцины составляет, скажем, не 10 лет. И это процесс крайне серьезный и очень тяжелый. И, разумеется, мы поддерживаем стремление государства, но при этом мы за диалог, который будет о том, что это стремление должно быть взвешенным и объективным. Цепляясь за слово «границы», учитывая, что сейчас очень много говорится о параллельном импорте, и, кстати, многие лоббисты, скажем так, которые об этом говорят, они смотрят именно в сторону примерно 13, которая некоторое время назад, может быть, действительно была дешевле на части рынка, на некоторых рынках, чем на российском. Хотела узнать, сейчас такая же ситуация по цене после того, как у нас произошли все эти колебания курсов? И как вы вообще относитесь к такой инициативе, как параллельный импорт, особенно в части вакцин? Ну, давайте разделим на две части вопрос. Да. Что касается самого по себе параллельного импорта. Во-первых, нужно четко определить, что такое параллельный импорт. Параллельный импорт в представлении тех людей, которые это лоббируют, это значит, что некий независимый дистрибьютор, независимый от штаб-квартиры и от российского представительства, едет в ту страну, в которой ему можно, и закупает там по меньшей цене тот или иной продукт, который его интересует. По меньшей цене по сравнению с родной страной. Потом везет все это на таможню, лепит туда наклейки, может быть, вкладывает инструкции. И, соответственно, продает уже на территории своего государства. Ну, если в таком понимании, то, честно говоря, параллельный импорт не является чем-то из ряда вон выходящим, потому что этот процесс в том или ином виде уже был свойственен, именно как вы описываете его,
некоторым российским дистрибьюторам на заре зарождения фарм-рынка. Они не помнят об этом, да. И хорошо, потому что память – это главное, на чем мы основываем все наши действия, правда? Второй момент заключается в том, что, безусловно, законодательно эта инициатива должна быть поддержана как внутри страны, так и за ее пределами. И здесь возникает очень много разных вопросов, на которые, как вы говорите, лоббисты этого процесса пока не могут дать серьезных и детальных ответов, да? Начиная от того, что такое цена, и заканчивая тем, что такое, как вы выразились, независимый, не принадлежащий к компании дистрибьютор. Я допускаю, что возможен диалог по этому поводу, потому что вопрос первый, сразу моментально, который я буду задавать, и который будет задавать руководство Pfizer, это, собственно, о каких ценах идет речь и в каких странах. Давайте сначала вернемся к тому, насколько цены, я буду о Pfizer говорить, хотя это, мне кажется, относится к многим другим компаниям, насколько цены здесь, в России, да, выше, чем те цены, которые существуют в других государствах. И в чем причина разницы этих цен? На мой взгляд, гораздо более простым процессом будет налаживание диалога с локальным представительством компании, если цель снизить цену, о том, как это можно достичь. Какие условия для того, чтобы цена была ниже. И вот здесь нужно сделать первый шаг, наверное, государству, чтобы сначала обсудить это на локальном уровне, прежде чем идти на какие-то слишком, ну, скажем так, абстрактные и слишком сильные с точки зрения декларирования шаги. Вот это было бы, наверное, разумным диалогом. А долгосрочные контракты вы рассматриваете как вот возможность такого снижения цены? Долгосрочные контракты – это очень неплохая идея в общем виде, да, и мы, разумеется, поддерживаем возможность обсуждения. Другое дело, что нам нужно понять очень много специфических деталей, да, как именно будет определяться цена, какой срок на этот самый долгосрочный контракт, с кем конкретно будут вестись переговоры на региональном уровне, на государственном уровне, какие условия, потому что если звучит тема все больше локализации, как условие для долгосрочного контракта, это один подход. Если звучит тема того, что это доступность препарата, ценовая, да, это другой подход. Вот очень много пока белых пятен, хотя я считаю, что вот те разговоры и то обсуждение, которое уже началось, оно в очень правильном направлении двигается, и думаю, что вот у этой идеи очень хорошее будущее. Данил, а вот немножко другая тема, но касающаяся стратегического развития, эволюции компании на российском рынке. Мы недавно проводили аналитику и публиковали результаты, касающиеся вопросов зависимости тех или иных компаний от одного блокбастера на российском рынке. Ну, то есть это доля продаж одного продукта во всех продажах компании. Чем выше доля такого продукта, тем выше компания в этом рейтинге. Соответственно, Pfizer там далеко не на самых последних местах, то есть зависимость есть от одного крупного продукта на российском рынке, но там произошло достаточно большое изменение. То есть если раньше этим продуктом являлся в российских условиях абсолютно коммерческий продукт, очень хорошо известный мужской части населения, соответственно, для лечения эректильной дисфункции, и это во многом коммерческий рынок, или там в подавляющем большинстве случаев, то сейчас произошло переключение на абсолютно некоммерческий продукт, вакцину, которая, от объемов продажи которой тоже компания в России достаточно сильно зависит. Вот эта ситуация, это переключение в лидерах, оно приводит или будет приводить к каким-то структурным изменениям в бизнес-организации, в бизнес-структуре, переходу от вертикальных функциональной организации к бизнес-единицам. Если к бизнес-единицам, то, соответственно, по логике бизнес-единица, отвечающая за государственный рынок, должна достаточно быстро укрупняться и укрепляться,
а бизнес-единица, которая отвечает за коммерческий рынок, там, может оставаться в той же там, мере развития, в которой она сейчас есть. Вот к чему-то это приводит? Да, хороший очень вопрос. И, честно говоря, такая структура уже существует. То есть мы уже работаем в рамках бизнес-юнитов достаточно солидное время, скажем так, ну, по меркам российского рынка. Да? Я бы сказал так, что Pfizer – это инновационная компания, которая, разумеется, работает в большей степени для того, чтобы обеспечить пациентов наиболее эффективными инновационными продуктами, на разработку которых мы тратим огромное количество средств. Я бы сказал, что мы очень успешны в разработке и привлечении этих продуктов на разные рынки. И вакцина – это только один пример того, что у нас еще есть. Даже, кстати, того, что мы привлекли на наш рынок российский в течение последних 2 лет. Это и онкология, и ревматология, и кардиология. И это основная задача. При этом мы прекрасно понимаем, что в бизнес-модели все равно развитые продукты, назовем их так, продукты, которые либо потеряли патентную защиту, либо находятся в процессе ее потери, составляют очень значительную часть, и, по сути, это является, скажем так, основой движения дальше. Без развития или без поддержки, если хотите, этих продуктов невозможно инвестировать в новое. Поэтому, собственно, есть единство различных бизнес-моделей и бизнес-юнитов, которые работают на одну главную цель – дать пациентам, в том числе в Российской Федерации, максимально новые эффективные препараты, которые позволят выполнить главные задачи, поставленные в том числе нашим правительством. Это решение проблем, связанных с жизнью наших граждан, да? Продление жизни, снижение риска смертности, в том числе кардиоваскулярные осложнения, качественное, хорошее вакцинирование и так далее и тому подобное. Вот, собственно, сама модель, как делается бизнес, зависит именно от того, насколько мы успешны в инновационной его части. Но при этом, разумеется, мы измеряем эффективность работы, в том числе и с тем препаратом, который упоминали, как бывшим лидером. Да? И, кстати, с множеством других препаратов. У нас 120 брендов на российском рынке. Если мы возьмем в целом мировой Pfizer, то это несколько тысяч наименований препаратов. И каждый из них требует своего собственного подхода, и каждый имеет свое место, в том числе на российском рынке. Поэтому модели разные, они зависят от продуктов, они зависят от их жизненного цикла, и они зависят от того, насколько коммерчески ориентирован тот или иной продукт. На российском даже не рынке, но вообще вот в России компания ищет какие-то разработки, стартапы, да, которые можно было потом применить. И если ищет, то где? И каким образом? Да, это очень серьезная тема, очень серьезный вопрос. Pfizer, на самом деле, в рамках своей стратегии, мы назвали ее «больше чем». В данном конкретном случае это отдельное направление, занимающееся, скажем так, больше чем наукой, да, или больше чем разработкой препаратов. Мы очень внимательно смотрим за тем, какие проекты, какие направления развиваются, назовем это, не смущаясь, в российской науке, в российской медицине. И мы смотрим очень внимательно. Мы сотрудничаем при этом со многими известными организациями, начиная со Сколково, заканчивая образовательными какими-то проектами, университетами и так далее. Есть целый ряд очень интересных тем, которые мы в том числе поддерживаем. Понятно, что это процесс крайне сложный выбрать на начальной стадии тот проект, который потенциально может не сработать или не принести каких-то дивидендов. Но мы понимаем, что для того, чтобы здесь, в России, развивалась наука, образование, как следствие этого производства необходимых препаратов локальных, нужно участвовать в так называемых стартапах. И, разумеется, у нас есть проекты, которые идут, в которые мы вложились или поддерживаем. Если вы спрашиваете, где, то они есть, например, в Томске. Есть очень солидная работа по образовательным проектам в Санкт-Петербурге. Есть много хороших вещей, задуманных в Москве и уже осуществляющихся. Да? Есть идеи в Татарстане очень неплохие. Поэтому мы стараемся внимательно смотреть за тем, что и как мы можем поддержать. Разумеется, в современных условиях крайне тяжело говорить о том, что
Pfizer может браться за все и сразу. Но это, может быть, и не надо. И не надо. Главное, оговорка, да? Может быть, это и надо. Но главное, что мы четко понимаем, что поддерживать эти процессы мы в состоянии, и пусть и выборочно, но мы работаем над этим. В принципе, вот рынок захлестнуло последние, особенно 2 года, мировой. Достаточно большая волна слияний, поглощений, некоторых таких объединений, которые в дальнейшем, возможно, приведут к слиянию. У Pfizer тоже, наверное, есть проекты по партнерству с другими игроками на фармацевтическом рынке, как в международном масштабе, так и в российском. Вот хотелось понять, все-таки все партнерства, которые были, есть и будут, они являются неким эхом международных процессов? Или, принимая во внимание некую специфику российского рынка, есть какие-то или будут какие-то уникальные российские партнерства? Россия, поскольку остается стратегическим рынком для Pfizer глобального, представляет собой ту страну, в которой есть абсолютно актуальная, четкая тема, связанная со всеми развивающимися рынками. Это локализация. И бесспорно здесь никаких нет иллюзий, что для того, чтобы двигаться разумно в этом рынке и соответствовать ожиданиям государства, необходимо локализоваться. Мы очень внимательно смотрим на любые стратегические движения в направлении локализации. И здесь могут быть разные темы, начиная от создания собственного предприятия, да, так называемый Greenfield, заканчивая выгодными партнерствами с локальными компаниями, с достойными какими-то представителями российской фармы. Один из удачных экспериментов – это наша работа с компанией Petrovax. Это как раз то самое производство локальной вакцины, о которой мы так много говорили. Я считаю, что это один из уникальнейших шагов, потому что вакцина, еще раз, это крайне сложный фармацевтический продукт, который требует действительно очень серьезных технологий. Эти технологии были переданы в Россию, они используются на Петроваксе, и мы очень гордимся тем, что нам удалось достичь. И мы очень довольны этим партнерством. Но это не значит, что мы остановились и не хотим двигаться дальше. Отнюдь нет. Так что очень рассчитываю, что, скажем, в какой-то перспективе мы сможем поговорить о реализации каких-то еще планов в этой связи. Спасибо большое. Я бы хотел напомнить, что это была программа газеты «Фармацевтический вестник» и канала «Фармвестник ТВ» у редакционного камина. Ну, а у нашего редакционного камина сегодня был Данил Блинов, генеральный директор Pfizer Россия. Спасибо большое. И Полина Звездина, журналист газеты «Фармацевтический вестник». Но мы надеемся увидеть вас в скором времени снова. Всего хорошего. Спасибо. Спасибо большое.